Так получилось, что с некоторых пор город Хабаровск — это мой любимый город. Знали бы вы, как мне он дорог, этот славный, далекий, дальневосточный город. Я могу часами любоваться им, только им одним и ничем другим. Он мне как воздух необходим, и такой прилив любви вполне объясним. Ведь дело не в амуре и не в архитектуре, дело в том, что он на 5000-ной купюре, как на открытке